Черная гадюка выползла из моря. Муж все рисует, и ни звука. Щурясь смотрит на волну, кистью все быстрее вводит, будто веренное сну на бумагу переводит. Вот и осень, пятый день. Небо щедрого подарок, пенный, ясный, синий сень, теплый шторм, как счастье ярок. Ах, полосочка косы между морем и лиманом, грусти золотой часы облаками, караваном. И под зонтиком сидит мой художник, под присмотром глаз змеиных. Так глядит вечный.